Так, ребят, второй день. Вчера так мазал, просто неистово. Я не знаю почему. Все выбирал ружье, выбирал с профессионалом. Ствол ровный. Просто по вальничному мажу и мажу. Что за фигня? Не знаю, накучно бьет. Но вроде паучок вкрутил. Должно нормально быть. Короче, я не знаю. Прям вылетал, вот он. Просто мажу с него. Не знаю, в чем проблема. Ну вот. Сегодня он ИЖ-27 взял. С него вроде более-менее получается. Не знаю. С этого просто мажу и все. Сейчас сходил. Небольшой скрадочек сделал себе. Зато ночью, часа, наверное, в 2, полтретьего выезжать буду. Пока дойду. Вот. Так что, бюджетный, 1100, рабочий манок. Да, конечно, в него минус этого, он трескается просто жесть. Но так неплохо вроде. Кстати, сегодня погодка такая просто шикарная. Тишина. Вчера ветер дул, вообще не слышно. Просто. Прям с такими порывами. А сегодня просто красотища. Птички поют. Просто шикарно. Не знаю, как сегодня. Будет тянуть, не будет. Но я думаю, будет. Погода просто обалденная. Ребят, стою. Вот так вот. По сторонам смотрю. Смотрю. А он так прям летит вот низко. Над землей. Я так понимаю, это самка полетела. И вон села. Вон она сидит. Офигеть. Это так понимает самка. Прям низко вот так вот. Вот так вот. Я в шоке. Молочком. Что-то пока не летит. Кстати, поля жгут просто. Но здесь, конечно, не будет гореть, потому что здесь вода везде. Он пошел, ребят. Далеко. Первый пошел. Вообще высоко так летит. Потому что на деревья высокие. Опять туда пошел. Чуть мне вообще сегодня не фартит, конечно. Он идет на меня. Идешь. Ты что, друга? Вот такой вот красавчик. Вау, блядь.
Вот сюда утянул.